Червоні кайдані в рубці, а поза спиною хлопці-молодці, каторга минула, гинуть всі пани, уставай зі мною, годі сидіти, швидше застріхи зброю витягай, буде буде вільним степовий наш край, німця австріяка тягнем до гір. Не комісара сади на поля, гей, гуляє полем, курява по степам, під прапором чорним суне отаман, з обрією, добрію, добрію без меж гей нас не піймає, не візьмеш, гей, не візьмеш. Вороних летючих з плуга розпряжи, Та стрічки на груди в бричку кулемет, За селянську долю рушимо вперед, Гей, гуляє полем курява по степам, під прапором чорним суне отаман. З добрію, добрію воленька безмеш, Гей нас не піймаєш, не візьмеш. Шоуискую жертву дал, як понад Дунаем перейшов кордон, свинтару парижий, вот там сон. Добрый день, народ, рада телевидения. Скажите, пожалуйста, ваша цель, чого что вы вы добиваете? Ольховский, Шацкий, Курченко, все, кто стоял Майдан, эй, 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 эй. Я Подровнялись! В отношении милиции провокации не делаем! Украина! Украина! Фу! Типу, тут виходить, виходить, і сами проводата там закинули. Кажу вже, що будемо. Вийди, батюшка, от. Дякую за удачу говорить, блядь. Проводата. Блядь, я не там на туш. От. Вот на Посмотри продавец. на чем вот, он есть. Дань, Слушайте, ты у нас есть данные. Ты Мы видели, что а ты подошел, подошел поздоровался. Подожди, у сепаратистов есть, есть тоже люди, вы которые вы нам вы говорят, вы нам говорят. сепаратистов есть стукачи, они нам говорят, что он там. Вот раз Повторяю. Идет следствие. Когда будет закончено следствие, тогда на эту тему будем разговаривать. Я, я еще раз рассказываю, идет следствие, по окончанию следствия мы на эту тему будем разговаривать. И бизнес закончится тогда, когда вы туда не будете ходить. Но, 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 но на сегодняшний день, но на сегодняшний день правоохранительные органы завели 84 уголовных дела. Я еще раз повторяю, на сегодняшний день 84 дела в производстве. Более двух тысяч этих станков изъято. Я знаю, что делают там ребятки, которые врываются в эти помещения, что они в первую очередь ищут. Вопниками, что самооборона стоит с анисимовцами.

Запорожской области, которые с применением огнестрельного оружия завладели денежными средствами, материальными ценностями Торопова Михаила и Шевченко Владимира, а также применяли пытки и издевательства в отношении представителей самообороны и Народной Рады. Пресечь незаконное давление со стороны руководства ВМВД Запорожской области на сотрудников Ванянского райотдела, заместителей начальника Ванянского райотдела, участкового и его брата, которые по вызову прибыли на территорию комплекса Марка Пола и были избиты сотрудниками управления ОБ. Провести проверку по действиям прокуроров и следователей, привлекавших мирных митингующих 26 января 2014 года к административной и уголовной ответственности. Обратиться в Апелляционный суд Запорожской области с апелляциями на решение районных судов по привлечению митингующих к административной ответственности. Привлечение к уголовной ответственности сотрудников прокуратуры и следователей, в том числе бывшего прокурора Запорожской области Кирилюка и всех процессуальных прокуроров, которые подписывали уведомления о подозрении ходатайства об избрании меры пресечения по гону мирной демонстрации 26 января 2014 года привлечь к уголовной ответственности бывшего начальника ГУМВД Запорожской области, Сербу и заместителя начальника следственного управления Запорожской области Шарнина за организацию разгона митингующих 26 января, а также за организацию фальсификации доказательств виновности митингующих, задачу преступных указаний подчиненным и другим преступлениям публичного извинения прокурора Шацкого перед представителями правого сектора в связи с распространением заведомо недостоверной информации, дискредитирующей относительно судимости представителей организации правого сектора Чечеля Андрея и Конепса Сергея. То есть его заявление о наших якобы судимости, то, что не соответствует правде. Прекращение преследований представителей самообороны и правого сектора, в том числе Нищепуренко Владимира, Венгерского Сергея, Чечели Андрея и других. Отставка прокурора Запорожской области Шацкого АЛ, провести кадровую чистку сотрудников Запорожской прокуратуры с привлечением общественности и все кадровые назначения проводить только после согласования с общественностью. Прокурор Запорожской области, он не довел ни одного не дело до суда. Он только заявляет, что мы ведем следствие. Уже прошло более трех месяцев, и ни одного дела не передано в суд. Он только заявляет, что все зрадники, один он правильный. Это не соответствует действительности. Он говорит, что кто-то якобы судимый. На многих активистов правого сектора и самообороны открыты криминальные проваджения по инициативе прокурора Шацкого. Такой прокурор не имеет права находиться на месте прокурора области. Он должен за свои преступления находиться в тюрьме. И это однозначно, и это всем понятно. Скажите, какова на данный момент судьба участкового? Вот, Он на товарища, данный момент а находится в больнице. На него э, очень большое давление со стороны ОВД. Его заставили опознавать Нестеренко Виктор Викторович в актовом зале, не имея на это никаких полномочий сотрудника ОБЭП. То есть на него давление, чтобы он ничего не писал, то есть милиция собралась разобраться это в тихую, как привыкли это делать всегда, и не выносить ссор из избы. Вы представляете, это были лидеры самообороны и Народной Рады. А если бы это были простые люди, простые граждане, их бы вообще утопили в Днепре, куда выходят намары... Но лично Пола. вы не связывались с участковым, вот после этого инцидента... Он не берет трубку, связь с ним всякая, отсутствует, он наши члены, пытались с ним связаться, он не идет ни на какой контакт. Ружье вам тоже, да, не отдали, получается, то вот, цайга, что вот Правый сектор, да, не настоящий. Понимаете, он много что утверждает и много что пишут на заборе. Это просто шут. Но у вас есть подтверждение того, что вы тот правый сектор? Есть. Можете обратиться к где... Ярош вам лично... вы, вы можете да. зайти на сайт правого сектора и там увидите Документ именно координатор по Запорожской области, по Невецкой, Это вы, Нет, я Чечель Андрей, а... я по звездкам с а, а он руководитель, а тот, что был в Мариуполе, да, парень? С, с, с которым я на водоканал ходил. Я не, он, не знаю, с кем вы были? Что, он был перемотан. Я, я не был, не я этого не, не могу А, хорошо. А а а а еще одно. Также очень часто говорят, что правый сектор, мол, всех Расскажешь, что все кругом плохие, кроме э, людей Анисимова и, и, и самого Анисимова. То есть плохого для слова почему? об Анисимове. Анисимове. Вот, смотри, мы не говорим. И одного дела по Анисимову господин Шацкий не довел до толку. Наши активисты вместе с другими активистами, там не были в Киеве и тогда, только в Киеве, было открыто проваджение и под международный розыск, и в розыск по Украине Генеральная прокуратура, потому что господин Шацкий почему-то не мог здесь посадить его под арест. Только после определенных действий, которые произошли в Киеве, это было сделано. Потому что областная прокуратура заявляет, что они действуют, но мы этого не видели. Значит, они что? Здесь ну, то есть вы настроили также такого противодействия, ну, по крайней мере, на словах. А какие мы, действия да, вы Извините, мы это и действуем. Если бы мы не действовали, у нас не было тогда в Киеве, мы не ездили, не генеральную прокуратуру и так далее. То есть это тоже вы, но уже против да? Так? Мы против коррупции, мы за честную, нормальную, профессиональную власть. Потому что схемы да, должны из Украины должно быть нормальное демократическое общество, нормальный демократический устрой. А тут некоторые лица, которые зрадовали Майдан, резко переобулись и хотят сделать то же самое, как было в 2004 году. Но правый сектор этого не допустит. Это наша полная позиция.